Жители Таиланда стали свидетелями необычной дружбы. В одном из тематических парков страны слоненок и пес стали лучшими друзьями. На видеозаписи, которую распространила местная телекомпания, видно, как слон и пес беззаботно носятся друг за другом. По словам сотрудников парка, животные играют в догонялки. В парке обитают 64 слона. Они могут свободно перемещаться по всей его территории. После наводнения в Бангкоке в 2011 году туда переселили спасенных собак. Многие из них подружились со слонами и постоянно находятся возле стада.